где когда-то готовились изысканные обеды для семьи Толстых и гостей, а, за эти годы. В таком вот интерьере, причем на перилах, э, опираясь на перилах, я почувствовал себя ну, как бы на балконе особняках Шерстинской. И мне хочется сказать, дорогие товарищи, э, и, из всех искусств для нас важнейшим, является кино. Дело в том, что в эти дни отмечается столетний юбилей кинематографа. Буквально через несколько дней э, исполнится ровно сто лет, как мир живет эру кино. Кино ⁇ это то искусство, которое в в э, наибольшей мере, очевидно, формирует наше сознание сегодня. И если мы проследим за последними тенденциями в мировом кинематографе, то он очень четко реагирует на то, что происходит с обществом. С обществом происходят достаточно серьезные, достаточно страшные вещи. Возрастает какая-то жестокость, насилие в обществе, и на это реагирует культура. Не случайно сегодня такое распространение в кинематографе приобрел жанр триллера, жанр какой-то черной фантастики. И эта выставка нами Отчасти благодаря э, э, тому, что она происходит в столице кино, отчасти благодаря тому, что она развернута в таких вот адских инфернальных помещениях, она выдержана нами в жанре вот такого жесткого кинематографа, триллера, э, э, фильма ужасов. Почему мы устраиваем эти выставки, почему работает ассоциация «Новое искусство», Почему люди, не получая никакой оплаты за свой труд, не получая никакого вознаграждения, работают с утра до вечера? Почему мы устраиваем выставки в то время, когда, казалось бы, не до выставок? Потому что нас беспокоит состояние культуры в городе Одессе. Нас беспокоит, что Одесса превращается, превратилась уже фактически в город с отрицательным культурным потенциалом. И Физиологические процессы в теле одесской культуры уже на грани остановки. Мы сегодня работаем кислородной подушкой или, не знаю, искусственной почкой для культурного организма Одесс. Один из ответов нам был подсказан полисемантичность названия выставки «Синдром Кандинского». «Синдром Кандинского» — это еще и тот диагноз, который мы поставили в Одессе, которая всегда отторгала какие-то явления, перераставшие уровень обычного восприятия. Это был синдром отторжения Кандинского, который был вынужден оставить наш город. Это был синдром отторжения школы абстрактного искусства СТР 20-е годы, когда город покинул ряд первоклассных художников, о которых до сих пор никто ничего не знает, никто ничего не говорит. В то же время какие-то второстепенные явления в культуре, тут канонизированы. И нам говорят о сохранении традиции, о необходимости оберегать традиции и бьют нас по голове этими тяжелыми камнями традиций. Мы хотим сохранять традиции, но мы отдаем приоритет единственный. Традиция – это традиция нарушения стереотипов, традиция ломки сложившихся представлений, традиция нарушения традиции.